я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Если я настойчив, если я не прекращаю попыток, продолжаю двигаться вперед, то я добьюсь своей цели. Я не был рожден неудачником. Моя кровь не отравлена поражениями. Я не овца, которая нуждается в понукании пастуха. Я лев. И я отказываюсь жить с овцами и разделять их участь. Я не буду слушать тех, кто сетует и жалуется, потому что их болезнь заразительна. Их место среди овец. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Жизнь раздает награды в конце пути, а не в начале. И мне не дано знать, сколько шагов я должен пройти к цели. Возможно, неудача подстережет меня на тысячном шагу. Но сразу же за поворотом дороги меня будет ждать успех. Я не узнаю, близок ли он, пока не окажусь за поворотом. Что бы ни случилось, я всегда сделаю следующий шаг. Если окажется, что он бесполезен, я сделаю второй, потом третий. В любой момент сделать один шаг не так уж и трудно. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Впредь я буду считать свои ежедневные усилия ударами клинка по могучему дубу. Дерево не сокрушить ни с первого удара, ни со второго, ни с третьего. Каждый удар сам по себе может быть незначительным и казаться безрезультатным. Но в конце концов, даже от ударов ребенка дуб содрогнется. Так будет и с моими ежедневными усилиями. Я уподоблюсь дождевой капле, что точит гору, муравью, который съедает тигра, звезде, освещающей огромную землю, рабу, возводящему пирамиду. Я буду строить дворец камень за камнем, ибо я знаю, что многочисленные малые усилия приводят к завершению большого замысла. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Я не смирюсь с поражением. Такие слова, как «неудача», «бесполезно», «безнадежно», «невозможно», «не могу», «не способен», «отступаю», никогда не сойдут с моего языка. Ведь так говорят глупцы. Я не буду впадать в отчаяние. Но если все же эта болезнь ума поразит меня, я и в отчаянии буду продолжать работать. Я буду трудиться и выстою. Я не смотрю на препятствия, когда перешагиваю через них, потому что взор мой прикован к высокой цели. Я знаю, что перейдя пустыню, выйду к зеленой траве. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Я буду помнить древний закон средних величин и использовать его себе во благо. Каждое услышанное мною «нет» приближает меня к «да». Каждый встречный хмурый взгляд готовит меня к встрече с улыбкой. Любые неурядицы содержат семена грядущей удачи. Мне нужна ночь, чтобы я мог оценить день. Я должен часто оказываться побежденным, чтобы однажды стать победителем. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Я буду пытаться снова и снова. Каждое препятствие я буду рассматривать как окольный путь к моей цели и проверку моего мастерства. Я буду упорствовать и разовью свои умения, как мореплаватель развивает свои, когда учится переносить ярость штормов. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. Отныне я буду помнить и применять еще один секрет опытных людей. По окончании каждого дня, независимо от того, был он удачным или нет, я попытаюсь сделать еще что-нибудь ценное. Когда ум будет уговаривать уставшее тело отправиться домой, я преодолею это искушение и попытаюсь снова. А если попытка окажется тщетной, я сделаю еще одну. Я никогда не допущу, чтобы день окончился неудачей. Так я посажу семена грядущего успеха и получу громадное преимущество в сравнении с теми, кто заканчивает свою работу в установленное время. Когда остальные прерывают работу, тогда я начинаю свою, и моя жатва будет обильной. Я буду упорствовать, пока не добьюсь успеха. И я не позволю, чтобы вчерашний успех убаюкал меня в сегодняшнем благодушии. Ибо так закладывается основание для неуспеха. Я забуду события уходящего дня, будь они хорошие или плохие, и встречу новый рассвет с убеждением, что этот день будет лучшим в моей жизни. Пока я дышу, я буду упорствовать. Теперь я знаю один из величайших законов успеха. Настойчивость ведет к победе. Я буду упорствовать. Я одержу победу. Все отлично.